Всем привет! Вот недавно мне сынишка отдал свой компрессор, в гараже машины он красил. Я говорит, бать, возьми, может, говорит, что сделаешь. Я говорю, а что с ним? Он говорит, гудит, говорит, и не работает. Вот. Решил я его сделать. Конечно, ухайдохал он его, в краске работал в гараже, как видите, в краске. Кожух он весь налет. Фильтра, конечно, тоже вот осталась одна эта втулка. Сюда надо будет фильтр потом сделать или автомобильный, или какой-нибудь, посмотрю, масляный какой-нибудь, может, москвичевский, какие-нибудь поставлю. Вот, конечно, надо было выводить сразу наружу, шланги ставить сюда твердые и выводить наружу, чтобы не засасывал. Неизвестно, что с ним. Вот. Как называется, не знаю. Вот такой-то он. Ничего, ни маркировки нет, и двигатели придется отмывать сейчас, чистить. Вот. Ну, короче говоря, сейчас пока продемонстрирую, что с ним. Вот включаю. Слышите? Напруга сразу уменьшается, вот здесь лампочки притухают, то есть берет на себя. Я думаю, конденсатор. Конденсатор еще точно не знаю, наверное, вот этот конденсатор пусковой, наверное. Буду смотреть его маркировку. В общем, короче говоря, надо будет чистить. То есть, почему гудит? Вариантов много. Либо вот в релюхе в этой дело, либо конденсатор не запускает. Вот. Либо говорит, клапан какой-то там контрольный. Вот, в поршневой, что ли. Вот это сейчас буду потихонечку снимать, искать причину. Ну и сейчас проверили компрессию. Вращаю за этот шкив. Вот где фильтр, подставляешь руку. Вот, сейчас снимаю одной рукой, двумя руками не могу вот, показать. В общем, вращая крыльчатку, поршень засасывает и выталкивает, засасывает и выталкивает. То есть один и второй цилиндр поршневая работает. То есть клапан это работает и на впуск, и на выпуск вот, воздуха. То есть нормально. То есть не заклинивший движок, все работает, все крутится, все это. Значит, будем смотреть вот с этим, наверное, с конденсатором. Конденсатор вот похож, что здесь только один. Он же пусковой. Он, наверное, пусковой, без рабочего похож, что. Потому что не вижу, чтобы два было. Вот и маркировка двигателя не видно, какой двигатель. То есть вот так. Ну, сейчас буду отсоединять конденсатор, смотреть его маркировку. Ну вот. Проверил. Конденсатор не дышит. Зря откручивал клеммы здесь. Вот разъединил этот футляр для этого конденсатора. И что мы там видим? Похоже, что здесь тек этот электролит. Все, вот следы подтека, похоже, что ржавчина съела. Вот. Как раз со стороны вот этого пробоя. Вот сейчас покажу пробой, дырочку. Видите? Дырочка и подтеки. Электролит тек. То есть вот его и пробило. То есть вот весь геморрой. То есть здесь вот стоит, похоже, вот пусковой один. Ну вот. Насколько он у нас? На 70. Нет. Это, наверное, рабочий, не пусковой. На 70 микрофарад, 450 вольт. Так что вот так вот. 2004 года. 13 лет уже ему. Так что вот так вот. Закажу на Алиэкспрессе. Вот. Вот маркировка у него. Вверху маркировочка. Что-то на Алиэкспрессе я видел по 500 рублей вроде такие. Вот, точно не уверен. Так что вот так вот. Буду заказывать на Алиэкспрессе. Время терпит. Так что вот, я думаю, в нем вся проблема. То есть вот это пробой.
что вся причина. Ну вот, снял конденсатор, разъединил корпус. В корпусе вот шпилечка торчит. То есть конденсатор можно покупать без шпильки. То есть вот такой вот. Вот. Сразу замерил я его, вот параметры, как видите. И вот диаметром 55. И длина его, или высота, можно сказать, 104 миллиметра. Так что вот такие дела. Буду заказывать его. Ну вот, продолжаю снимать видео. Помучился сейчас с ним. Вот, сходил, купил конденсатор. Это китайский, тот китайский, но размером тут белый и размером поменьше. И 4 клеммы. 4 клеммы, ну, спаренные клеммы. То есть 2,2 можно сделать и 1,1. Вот. Так что поставил я его, включил, а он все равно гудит. То есть не работает. Вот. Думал, что может обмотка полетела или что-то это, или якорь. Хотел снять крышку, еще и кожу вот эту снял, пластмасску эту, или дюралька это. Нет, пластмасска вроде бы. Вот. И не смог я, в общем, с подшипника снять, может и правильно. Помучился. Вот, и решил разобрать колодочку вот эту. Когда стал колодку-то это снимать, ну, вот, провода. Вот. И что я обнаружил? Вот здесь вот, там идут коричневые провода, вот, отверстия. Вот это вот синие провода, вот здесь коричневые. Вот. Один коричневый подходит вот здесь снизу, вот здесь с торца колодки, вот сюда, на эту клемму. А второй проводочек просто болтался, коричневый. Вот болтается, посмотрел, он похож, что выскочил. Попробовал с торца винтик крутить, он легко крутится, то есть отсюда и выскочил. В общем, вставил я второй провод коричневый, вот отсюда, с этого окна, вставил сюда, все собрал. Вот. Решил поставить сразу, решил поставить вот этот старый. Старый поставил. Сначала, конечно, он туго работал. Даже немножко, как говорится, отключался. Вот этот предохранитель автоматически отключался. Плохо ему было. И вот все-таки вот преодолел он. Вот. Преодолел и стал вращаться лучше. Вот. И быстрее. Вот. С этим старым. То есть, оказывается, он все-таки, может быть, и подтек, может быть, у него емкость немножко. Я в электротехнике не очень разбираюсь, особенно в конденсаторах. Вот. В общем, купил, говорю, новый. Вот. Но попробовал. Крутит, но не так. Вот. И, в общем, поставил я сюда в корпус вот этот маленький, он такой где-то покороче. Я туда прокладочки положил, чтобы он там не болтался. Вот. Клеммы там одел. Вот. И, в общем, вот так вот. В общем, должен все работать. И вот с новым конденсатором он стал по-другому работать совсем. Вот сейчас я включу, посмотрите. Вот так вот он работает. То есть и звук, и обороты намного. А вот со старым все-таки я сейчас включал старый. Обороты намного поменьше, что ли, кажется, работает не так. С этим, конечно, намного лучше работает. Давление стало расти. То есть рабочий, а я уже испугался насчет движка. Так что вот так вот. Ну, вот. Так что все, сделал. Так что дело, оказывается, хоть и 2004 года, все-таки дело не в конденсаторе. Хотя и конденсатор пора менять все-таки. 13 лет прошло. То есть причина в чем? Выскочил коричневый проводочек. Двигатель он оттуда идет, коричневый провод снизу. То есть от вибрации была, естественно, вибрация сильная, и он выскочил, и визуально не обнаружить. Так, пока, как говорится, вскрытие покажет. Так что вот так вот. Будем работать. Да, еще что хотел сказать. Теперь буду с фильтрами мудрить. Буду мудрить с фильтрами. Вот нарисовал простенькую схемку. Это клеммная коробочка сама. Вот эта вот
клемма керамическая. Вот. У них три здесь клеммы, 3 здесь. Это мостики стоят. Вот. И плюс еще у них под ней, вот здесь вот два винта, вот здесь винт и вот здесь винт отворачивается. И снизу, вот здесь показано, что вот к этой клемме, только снизу, под ней, вставляются провода. Здесь и здесь. Вот гудел этот двигатель. Было что? Было вот этот провод выскочил снизу. Выскочил от вибрации, и за это гудело. Гудел, и двигатель не работал. То есть я решил на конденсатор. Ну и конденсатор заодно заменил старый. Тоже все равно у него уже, видать, емкость пробита и потек, емкость упала. Так что вот так, вот такая схемка простенькая. Я думаю, все понятно. Там это автоматик. Вот эти окна, это вот то, что провода идут в двигатель. Здесь 3 провода, здесь 2 провода. Вот здесь вот синие, здесь коричневые и синие. Вот этот конденсатор, который я заменил. Так что вот так вот.